Слышь, вали отсюда, а? Че ты сюда уселся? Мест других, что ли, нет? Спокойно, фраер. Я тоже не в восторге делить с тобой один воздух. Меня просто сюда посадили. Вот же, блин, какого черта их рядом посадили? Нагло сидит и таращится на мою женщину. Они сейчас точно кусалого устроят. Эй, смотри, глаза не поломай от ее красоты. Чиминка, пожалуйста, ради меня, если ты меня любишь, не испорть мне концерт. Следи за траекторией своего зрения. Я наблюдаю, куда ты смотришь. Куда надо, туда и смотрю. За своим зрением лучше последи, а то пропустишь все выступление. Блин, надо срочно заканчивать выступление. Чувствую, становится там жарко. Они уж точно не о погоде трещат. Слушай, а чё ты вообще сюда припёрся? Да уж точно не на тебя посмотреть. Ха, сострить решил. Смотри, не порежься. Надо срочно утащить Чиминку оттуда. Эй, Чимин, есть желание пивка бахнуть? А чё, проставляться будешь? Я угощаю. Заманчиво, мне интересно было бы с тобой побухать. Должен же я знать, что у тебя на уме. Ну давай, Феля, посмотрим, как ты умеешь бухать. I'll do it myself. А у него классные туфли. Блин, чё у меня так ноги мерзнут? Ха-ха-ха-ха. Вот же гад. Напоил меня. И стащил мои туфли. А я-то подумал, что он хотел со мной закорешиться. Феля, Феля, Феля. Твоему коварству нет предела. Но я это так не оставлю. Так вот в чем секрет того, что Чимин так круто двигается. Оказывается, у него обувь классная.